Инновационная капа против храпа. Устройство Sonnight. Инструкция по использованию. Спасибо, что выбрали наше устройство – инновационную капу против храпа. Это устройство полностью повторяет все анатомические особенности прикуса, поэтому идеально подходит для борьбы с храпом. Подготовить капу к использованию с учетом особенностей вашего прикуса необходимо один раз, только перед первым применением. В каждой упаковке есть подробная инструкция. Внимательно ознакомьтесь с инструкцией, мерами предосторожности и противопоказаниями. Извлеките капу из коробки, примерьте ее перед зеркалом, попробуйте выровнять устройство относительно зубов так, как будете делать это при установке. Для выравнивания положения устройства используйте регулирующий ориентир. Для первичной установки вам потребуется две емкости для горячей и холодной воды, часы или секундомер, пластиковая или силиконовая шумовка. Доведите примерно 500 мл воды до кипения и залейте ее в первую емкость. Наполните холодной водой вторую емкость. Поместите устройство в горячую воду на 3 минуты. Не забудьте засечь время. Окуните устройство в емкость с холодной водой на время менее 1 секунды. Держа устройство за белый лоток, поднесите его к верхнему ряду зубов. Крепко нажмите пальцами на белый лоток, вжимая верхние зубы в зеленый желоб. Зафиксировав верхние зубы в зеленом желобе, крепко прикусите зубами зеленый выступ. Задержите устройство во рту на 30 секунд, пока оно затвердевает. Челюсти не должны двигаться. Устройство готово к использованию. Капа с вашим слепком только для вас. Спокойной вам ночи с капой Sonnight.